Глава Луганской военно-гражданской администрации Георгий Тука на этой неделе в интервью сказал, что мобильная группа по противодействию контрабанде все-таки могла быть расстреляна диверсантами. И при этом раньше он заявлял, что могут быть причастны к обстрелу свои, как он сказал, кто-то из наших. Он подозревал в этом военных 92-й бригады ВСУ, в частности Виктора Николюка. Вроде бы как из-за информации о прикрытии бойцами контрабанды, ну, бойцами 92-й бригады. И есть, есть видео, почему Тука изменил свою позицию. Версия наявности диверсионно-разведывательной группы, она не покинута. Вона одна з версій. І приблизно позавчора я отримав інформацію від оперативно-слідчої групи. Я не можу її розповсюджувати, але є певні ознаки того, що дійсно на території перебувала диверсійна розвідувальна група. Є певні ознаки того, що вона могла потрапити з прозалежної сторони. Робити певні висновки, ще надто рано призначено дуже багато різних експертиз. Серед таких експертиз є такі експертизи, які за технологією їх проведення їх не можна зробити навіть при великому бажанні одномоментно. До того, і ж їх замовлено чимало. Я навіть чесно кажу, я ніколи не уявляв собі, що можна проводити таку величезну кількість експертиз, доти, доки це мене безпосередньо не а, Ну, Треба набрати терпіння і чекати. Я можу сказати, що от на сьогодні я цілком задоволений тим, як іде ход слідства. Thank you Чому так різко змінив свою думку Георгій Тука? Це насправді залишається питанням. Нещодавно тут у студії був Сергій Рахманя, заступник головного редактора дзеркала тижня, який говорив, що в інтерв'ю їм Георгій Тука сказав, що він взагалі можливо покине свою посаду голови адміністрації військово-цивільної, якщо неправильно будуть розслідувати цю справу з розстрілом мобільної групи, до якої свого часу він теж. Належав ну і е, варіанти насправді є тільки два: або георгію туці сказали, що ну не варто так говорити і коментувати так про українських військових, е, або е, навпаки, він е, дуже гостро помилявся і виявили, що ну така помилка була серйозна. Тоді чому він робив ці заяви? Запитання не змогли сьогодні зв'язатися з Георгієм Тукою самі, але будемо намагатися далі це робити. Ну і далі продовжуючи розслідування, наше е, в нас минулого тижня. Був. В студії Дмитро Булатов, офіцер по роботі з особовим складом 92-ї бригади, який, власне пояснював, що вони не займаються контрабандою, і, тим більше не розстрілювали мобільну групу. Ну і запросили нас бійці до себе. Наш журналіст Артем Лютий був в них на позиціях і показав наскільки там дійсно можна перевозити контрабанду по річці Сіверський Донець і наскільки ну це реальні звинувачення? Давайте подивимось. Матеріал. местность, которая, на которой мы стоим, она позволяет группам зачастую беспрепятственно проникать на нашу территорию. Но, тем не менее, с этим боремся. Есть еще хорошо налажено взаимодействие между силовыми структурами, то есть между сектором подразделения спецназа, который у нас есть. Но довольно-таки очень ну, хорошие результаты. Поэтому в данном случае, насколько я понимаю, это гибель мобильной группы. Да. Но ну, есть такое дело. То есть группа сработала, значит, она была на это дело Заряжена, а вопрос, думаешь, говорю, что есть такое в жизни, бывает. Ну а как так получилось, что на, на вас все шишки посыпались? Не знаю. Наверное, потому что мы здесь находимся, и потому ну, самый логическое, логичный вопрос, который долго задать, это спросить всех людей, которые там находятся. Mm -hmm. По логике, да, по практике, исходя из той местности, исходя из той размера зоны ответственности, конечно, человек нормальный, когда ответил, я думаю, вопросы отпадут. Ну, есть вопросы, будем отвечать, но, тем не менее, все-таки во всем должно разобраться следствие. Вы якобы так, полушутя, угрожали ну, Дерген, вот этот И случайно, вот именно после его гибели это появилось, да? Нет, я не угрожал. Разговор у нас был в эти дни с Эндрю, я же говорю, были, тем более он ездит, с ним ездит часть лично определенная, круг людей, которые с ним ездят. То есть это командир его группы, в которую он ходил, состав которой. И они, конечно, ездят все вместе. Потому были, присутствовали скажем так, юридическим языком свидетели, которые могут подтвердить факт нашего разговора. Возможно ли здесь контрабанда вот, на вот этой территории? Возможно? Я думаю, лучше самим проехать, посмотреть надо, потому что сколько уже проезжает журналистское братья искать контрабанду. Все задают вопросы Я говорю, где находится наша бригада? Мы контрабанды не допускаем. Буквально вчера в интернет выложили видео. Mm -hmm. Насколько я помню, там в ну, кто Да, кто не видел, это видео, да. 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 И там а, показано, что переправа на например, желтого. Mm -hmm. Только с нашей стороны я видел, там чисто, да, нету никого. А, у меня просто единственный вопрос, что mm -hmm. тот человек, который выкнул видео, во-первых, оно не до конца там разобрано, это раз. Во-вторых, э -э но... Что хотят увидеть под словом переправа? Мне вот это просто интересно. Две лодки, которые курсуют туда-сюда, перевозя людей, или паром, который будет вести фуры и прочее. Вот в этом смысле. И, это одно сила Одна половина на одной стороне, вторая на другой стороне. По этой переправе дети с нашей стороны, с нашей контакт с левого берега на правый берег в школу плавают. Потому ну, это жизнь, ее не остановишь. Вот и все. <реклама> <мех> <laughs> Больные тоже, кто заболел, на ту сторону плавают в больнице. Потому что с нашей стороны около 200 жителей, с той стороны около 700-800. Но тем не менее все празднования, допустим, было успение, по-моему, Боже Матери, я ну, могу ошибиться в этом. То есть они просились, переплывали все на ту сторону, здесь проводились гуляния. 9 мая тоже Село собиралось и на 9 мая тут все самое проводило на нашей стороне. То есть, скорее всего, так оно исторически сложено. Возможно ли вообще здесь какая-то? Ну, я не знаю, как кто говорит. Здесь, на данном участке, контрабанда 100% невозможно, потому что это линия фронта передавала. Ни один человек здравомыслящий не будет перебиваться через речку, потому что ну, мы что-то охраняем. Ну а какие-то паромы или мосты остались? Здесь не паромы, не мосты. Есть один мост, это в районе счастья, но там также самая позиция наша стоит, где никто никогда не проезжал. Здесь война идет. Кто может, как это пропустить лодку? Во-первых, никто не пропустит. Во-вторых, даже сама, сама вот эта мысль давать, а мы там какие-то вообще нереально. То есть это, я не знаю, кто там рассказывает за эту контрабанду, приезжают и солдатам глаза расскажут и покажут, как это все делать.